видел тысячи дорог, ведущих в пустоту, где души продают за миг блаженства краткий, где совесть променяли на фальшивую мечту, а правда тонет в омуте желаний сладких. Семь зеркал стоят у врат последнего пути, в них отражение того, чем стать готовы вы. Вы просите ответов, но боитесь их найти. Я знаю все пути, и все они мертвы. Скажи мне, почему нельзя считать себя творцом? Я строю города, я меняю ход истории. Ты понимаешь, что для многих я стал солнцем и отцом, и что мои деяния достойны лучшей категории. Что плохого в том, что я горжусь собой? Ведь я создал себя из пепла и руин, и я поднялся выше всех, кто был предо мной. Так почему моя гордыня путь в долину тьмы глубин? О да, ты строишь на фундаменте из праха, меняешь ход истории, ты запятая в ней. Твое отцовство лишь предсмертная рубаха, а категория твоя лишь забвение серых дней. Гордишься чем? Иллюзией контроля. Ты червь, что мнит себя драконом в небесах. Но я видал таких, их ждет одна лишь доля: упасть с высот гордыни и сгореть в своих грехах. Мы смотрим снизу вверх на их сияющие лица, на их машину, дом, на их беспечный смех. Почему вся наша жизнь — это вечная темница, а их существование — один сплошной успех? Мы делаем все правильно, но получаем крохи. Они будут ошибаться и все равно получат все. Почему все наши дни — это лишь сплошные вздохи? Ведь равенства здесь нет, одно сплошное зло. Их бессонницы, их страхи, их пустоту внутри, за блеском их витрин такие же дилеммы, но зависть ослепила. Ты видишь лишь огни. Ты думаешь, что счастье измеряется вещами? Что золото и слава — это смысл бытия. Зависть — это рак. Ты плачешь черными слезами, смотря в чужие окна, теряешь только лишь себя. Объясни, зачем ты создал золото? Мы тонем в вечной жажде. Обладать и накопить
Наша алчность превратилась в ненасытность. Хватать, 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 пока есть силы жить. мы готовы продать душу, А еще 1% мы предаем любовь. за лишнюю купюру. Но в мире, где финансы — это главный аргумент, разве алчность — это грех, а не природы в нас натура? Ты купишь золото, Но тратишь свое время, единственную валюту, что нельзя вернуть. Каждый день в погоне за богатством — это бремя. Ты продаешь свое сейчас за призрачную суть. Пока считал проценты, дети стали взрослыми. Пока копил на счастье, счастье прошло мимо. Твоя алчность сила годы, что теперь неповторимы. И встретишь смерть с богатством ты на призрачном одреме. зачем создал тела, если не для искушения? Мы жаждем тепла плоти, как пустыня жаждет дождь. Тела чужие стали формой поклонения. Мы тонем в этой страсти, что бросает тело в дрожь. Мы хотим прикосновений, Вбирать в себя других, использовать тела как временные храмы. Но почему же тогда после каждого из них остается пустота и жажда новой раны? Для жизни созданы тела, для связи поколений. пытаешься напиться, но в душе все тот же враг. Используешь ты плоть для своих же развлечений, где страсть попытка заглушить души тюремный мрак. Твоя похоть убивает способность ощущать. Считаешь все тела, но разучился обнимать. В бесконечном поиске Ты начал забывать, как это человеком быть, как любовь свою сыскать. Ты видишь, как мне больно, как я страдаю. Еда единственное, что приносит мне покой. Я ем, но как быть по-другому? Я не знаю, как справиться с этой болью и вечной тоской. Меня никто не любит, я всем был безразличен. И только вкус на языке говорит, что я живой. И разве это слабость, если жизнь мне непривычна? Обжорство — это грех, когда нет любви другой. Я дал тебе пищу Для силы и здоровья, чтоб тело служило десятки лет без боя. Но ты набиваешь его ядом и похмельем, превращая жизнь и храм в свалку вечной боли. Используй эту силу, двигайся, живи, не прячься за едой. От страхов и сомнений ты хочешь чувствовать себя живым. Так поднимись перестань жалеть себя. и действуй без промедления. Скажи, зачем я должен быть хорошим к людям? Я дарил добро, получал в ответ лишь боль. Теперь я зол на всех, и пусть так оно и будет. Я выбрал гнев и месть как основную роль. Я стал монстром, да, но кто меня создал таким?
себя съедаешь, загоняя разум в гроб. Если все в конце умрем, зачем же мне бежать и чего-то достигать? Я выбрал свой покой, пусть дни текут ручьем. Я слишком много падал, чтобы снова начинать. Вся жизнь сизифов труд, без смысла и награды. Камень будет вновь внизу, зачем его толкать? Моя лень — это бегство от жизненной преграды. Разве апатия — это грех, когда нечего терять? Камень Сизифа — это метафора борьбы. Каждый подъем — доказательство, что живой. Но ты предпочел стать частью той горы, серым монолитом, без души живой. Лень не философия, отказ от дара жить. Ты дышишь, но не существуешь. Это парадокс. Ты выбрал просто ждать, а не творить и быть. И жизнь твоя всего лишь долгий, медленный некрон. Я думал, что велик, но я лишь прах и пыль. Завидовал другим, но сам себя сжигал. Копил, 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 но время упустил. В телах искал любовь, но души я не познал. Боль свою же заедал, но только толще стал. Мой гнев съедал меня. Никого я проклинал, а лень, она убила все, что я в себе давно искал. Ты прав, а древний страж, я сам себя предал. Ты думаешь, я здесь, чтобы осудить и наказать? Нет, я здесь, чтоб показать тебе твое же отражение. Теперь, когда ты смог себя же в них узнать, пришло время для повторного рождения. Оставь же позади все версии себя, похорони их с почестями. Они тебя учили, начни же снова жить, не убегая от творя. Я видел тех, кто смог 8-й